Ну как спалось? Директор не храпит? Послушай, ну если я на $100 больше тебя получаю, это еще ничего не значит. Так я и подумала. Доброе утро, девочки. Завтрак. Да, кстати, там в бухгалтерии ошибочка была, так что твою зарплату на $100 подняли. Это я забираю. Ну что, как спит наш директор? Не храпит? Будешь?